Вот это такой фонтанчик. Вот. Это был закрытый, он не работает. Его, конечно, нужно реконструировать. Вот. Ну, точно такой же, как вот этот вот. Такой вот. Такой купол. Ну, может быть, когда-нибудь может ремонтировать, не знаю. Такой вот парк. Красивый. Цветочки. Конечно, красиво. Все. Вот, давайте посмотрим. Такие крошки. Такая вот. Но мне, конечно, не цветут. Еще вот так вот. Еще не цветут, конечно. У меня-то все по-другому. Типа, все такое.